Всем привет! Сегодня у меня в обзоре будет вот такой вот топорик. Это мой топорик, который у меня уже работает больше года. За это время он меня только радует и приносит одни положительные эмоции. Настолько удачный топор, настолько удачная модель. Топор этот изготовлен в мастерской Дикое поле. Это наша украинская мастерская, которая находится в городе Днепропетровск. Вот ребята куют отличные топоры, причем они делают как топоры по различным мотивам, там славяно-балтские топоры викингов, шведские топоры, немецкие топоры, ну в общем древнерусские топоры. В общем, какие хотите. Вот на заказ любой топор, наверное, вам изготовят. Вот, в данном случае это такая некая солянка топоростроения, но очень удачный топор. Топор называется Леший. Давайте вначале я вам озвучу его технические характеристики, чтобы было понятно, что это такое. Вот, значит, полная длина этого топора 55 сантиметров, вес 870 грамм. Я считаю, что данный вес от 900 грамм там, ну, до килограмма это отличный вес для топора, который вы будете носить с собой. У меня это как лесной топор, также пикниковый. Я его таскаю с собой сзади в рюкзаке. Отличный топор. Достаточный вес иметь для того, чтобы хорошо рубить, колоть. И, в принципе, неплохо он колет. Вот. И более-менее комфортно носить. Более тяжелые топоры уже будет носить не так удобно. Они будут более габаритные и, естественно, более тяжелые. Итак, вес у него 870 грамм, голова у него весит 600 грамм. Сталь, которая используется на этом топоре, 60 C2A. Закален он, по-моему, насколько я помню, 56 или 57 единиц. Очень хорошая сталь, мне очень понравилась. Это пружинно-рессорная сталь. Просто мега дорогоустойчивая. Вот. И прекрасно держит заточку. Сталь просто бомба. Вот. Топор прошивной под обратный всад. То есть здесь у нас никаких клиньев, ничего подобного нет. Топорище продевается отсюда, через голову и самозаклинивается. Вот. За все время использования вообще никаких намеков на люфт. Это просто шикарно. Я первый раз сталкиваюсь с таким топором. Собственно, этот топор я заказывал, как бы это делался под заказ, лично по моим размерам, хотя у них, у Дикого поля есть такая модель, но варианты размеров могут отличаться в зависимости от того, какие у вас предпочтения. Я, допустим, заказал с топорищем именно такой длины, вот, и плюс-минус, чтобы вес получился вот до 900 грамм. Что, собственно, они мне сделали, эти ребята. Вот, ну, я считаю, отлично. Ширина лопасти в данном случае у нас 11,8 сантиметров. И длина головы 15 сантиметров. Тыльник плоский. Можно использовать для забивания каких-то колышков. Спуски у нас здесь конвекс, то есть выпуклая линза, сведен топор 0. Ну, по типу шведских топоров. Интересная форма лопасти. Сейчас я вам покажу. Видите, да? То есть здесь у нас как бы такая вот, ну, лопасть отделена. Она имеет такую грань, ребро или как, не знаю. Не знаю для чего это, но выглядит очень красиво. Вот. С точки зрения практичности я пока каких-то особых плюсов не заметил, но выглядит классно. Вот. Ну что, продолжим. С топором вставляется вот такой вот чехольчик. Чехольчик, конечно, скажем так, неказистый, но тем не менее функцию он свою выполняет. Он защищает ваши вещи от лезвия топора. Носить для ношения чехол не предусмотрен. Топор можно носить за поясом, цепляясь за бороду. Что, скажем так, мне не совсем нравится, поэтому я предпочитаю носить свои топоры за спиной в рюкзаке. Мне кажется, это более практичным и удобным. Отверстие под темляк я уже высверлил сам. Это, скажем так, больше для эстетики, потому что практически я темляк в топорах не использую. Также намотал паракорд на основание головы. Это, во-первых, сказывается на удобстве удержания здесь, если надо какие-то там что-то потесать или щепу настрогать. Вот. И вдобавок защищает топорище от каких-то повреждений, если вы, допустим, попадаете разрубаемым материалом по топорищу. Вот. Топорище у нас из ясеня, выдержанный, просто супер. Вообще попадал уже, кстати, по этому ясеню и полежками, ничего подобного, никаких сколов, вообще не повреждается. Я дополнительно его пропитал тунговым маслом.
Все классно, все супер. Ничего не скользит, очень удобно. Топорище имеет несколько изгибов. Очень, как говорится, предусмотрительно выполненных сознанием дела. Вот этот изгиб, допустим, в этой части очень удобен, если использовать топор одной рукой. Очень классно, очень удобно. Если двумя руками, то здесь у нас есть такое немножко расширение, насколько это можно было расширить при таком монтаже топорища. Вот. Ну, конечно, двумя руками удобно браться за конец топорища, рубить. Топор просто шикарно. Рубит, кстати, просто бомбезно. Я вам потом покажу вставку. Видео, которое я снимал еще летом. Там малеха подзапыхался, но рубил я. Скорее не я, а рубит топор просто сногсшибательно. В колке он уже не так хорош. Все-таки сведен он достаточно тонко. Поэтому его на твердых каких-то, допустим, вот на буке его может подклинивать. Дуб он в принципе рубит неплохо, сосну тоже, но бук он подклинивает. Опять же, все зависит еще от длины поленьев. Поленья длиной до там 40 сантиметров он рубит, колет хорошо. Я говорю, рубит, колет. Поленья выше уже, он начинает в них подклинивать. То есть это топор не для колки, это, естественно, топор для рубки. Но с рубкой он справляется просто на ура. Ну давайте сейчас посмотрим видео, так чтобы вы поняли, что из себя представляет этот топорик. И потом сделаем какие-то финишные умозаключения. Всем привет! Сейчас я проведу небольшой тест топора от компании Дикое Поле. Это наш украинский новый молодой бренд, который делает отличные топоры. Практически ручная работа. Топор называется Леший. Будем мы рубить вот такую вот сосну. Это сухая сосна фактически, поваленная. Был у нас здесь такой ураган. Повалил очень много деревьев, очень много сосен, повыкорчевывал их. Вот это одна из них. Диаметр она имеет где-то около 15 сантиметров. Сейчас я попробую перерубить на время, сколько это времени у меня займет. Заодно оценим качество рубки. Вот этого топора. Топор небольшой, весит чуть меньше килограмма. В принципе, для леса очень хороший ходовой топор. Так, ну что, давайте попробуем. Рубить немножко неудобно, здесь у нас склон. Ничего, будем как-то с этим бороться. Начали. Засекаем время и поехали. Немножко узко я зарубился, но ничего, будем исправлять ситуацию. Так. Чуть больше 1 минуты. Видео будет видно. Итак, ну что, давайте подытожим, что из себя представляет этот топор. Топор, как я уже говорил, это для ходовой, для леса. Удобно его с собой таскать, удобно использовать на пикниках, брать на природу. И вес, и габариты позволяют. Отличный топор. По качеству вообще бомба. Вообще бомба, ребята, скажу вам честно. Я видел уже много топоров фирменных, там и Крансфорсы, и ну, более дешевые холтофорсы, ватерлинги, и розели, и все это. Это ничем не хуже, если не лучше. Потому что с практической точки зрения, ну, у меня, правда, не было, у меня все топоры были поменьше. Такого размера топора у меня не было. Но я думаю, что этот топор абсолютно ни в чем не уступит этим фирменным брендам топорам, которые будут, во-первых, дороже.
Во-вторых, их более проблематично достать, ну, по крайней мере у нас. Вот. А в-третьих, какой смысл, если можно с ребятами обсудить любые нюансы, и они сделают топор, как говорится, под вас. Это просто супер. Делают они топоры абсолютно разных типов, и реплики, и по мотивам, и у них есть свои модели. Вот, допустим, вот это их модель Леший. Вот, в общем, просто шикарные топоры. Я очень доволен, что я приобрел этот топор. По большому счету, мой Грансфорд Wildlife, малыш, который у меня есть, он у меня сейчас в основном лежит на полке. А вот этот топор я везде с собой таскаю, если там куда-то в лес выезжаю. Этот топор у меня чаще в работе. То есть, по большому счету, топор суперский. Вот, если кому-то интересно, могу дать ссылку, конечно, я рекламой не занимаюсь, но если кто-то заинтересуется этими топорами, в принципе, без проблем вам скину ссылочку, где можно заказать, приобрести, посмотреть модельный ряд. Вот, мастерской Дикое Поле. Вот такой вот топор Леший. Чумовая вещь, очень качественная. Очень надежная. Я, честно, им рублю со всей дури и абсолютно не боюсь, что с ним что случится. Вначале, конечно, опаски были. Во-первых, была опаска насчет вот этого вот всада. Никогда не видел. Именно вот, не, ну, как оно на практике, вот этот вот обратный всад. Но теперь понял, что это просто шикарная вещь, если он выполнен сознанием дела и качественно. Потому что здесь вся фишка состоит в том, чтобы точно подогнать проушину под топорище. Это не так просто, согласитесь. Вот, топор кованый, я не знаю, говорил, не говорил, это все ручная ковка, плюс немножко отшлифован. Вот, то есть, ну, качество работы очень впечатляет. Последние работы я смотрел, ребята очень сильно продвинулись в качестве, у них вообще там все так вылезано, что просто суперски. Ну, реально, этот топор еще такой, скажем, если, вот, хотя он на видео, наверное, будет очень хорошо выглядеть, но я смотрел фотографии последних работ, там вообще все бомба. Так что вот такой вот топорик. Рекомендую. Очень хорошая вещь. Не хуже всяких именитых брендов. Если, может быть, даже и лучше некоторых. Уж точно. Все. Всем спасибо за внимание. До новых встреч. Давайте я вам еще сблизи покажу, как выглядит голова топора. Чтобы вы поняли. Вот как она выглядит сверху. Вот, собственно. Качество подгонки. Видите, да? Просто чума. Точить его, кстати, очень легко. Точится он на наждачках. На какой-то мягкой проставке. Вот. Вот тыльник. Ну, все очень аккуратно. Реально, все очень аккуратно. Классно, блин. Я вот, когда взял его в руку, я просто в него влюбился, в этот топор, блин. Настолько он удобный и практичный. Ну, вот такая вот дикая вещь от Дикого Поля. Ну все. Всем пока.